Добрый день, Михаил Николаевич. Меня зовут Олег. Про исламское государство хотел поинтересоваться, что вы думаете. Слышал, они захватили а, японцев и требуют за них выкуп 200 миллионов долларов. Как считается, в таких ситуациях вообще платить, не платить? Они и Путина врагом своим называли, и Россию. Как думаете, доберутся до нас или нет? Добрый день, Михаил Николаевич. Ну, вот тут еще кто-то захотел задать вопрос. Мы, это пускай поддержите второй. его на звонке, на, на, на телефоне, как выражается, хотя это неправильно. Я думаю, что тоже вся эта весь этот страх к исламу навязан западом. Я читал, в отличие от вас, Коран. Нету там ничего террористического. Нет там такого убития на верца. В православном храме святой Екатерины, что на Синае, есть охранная грамота, написанная пророком Мухаммедом, что христиане наши братья. И там стоит его подпись, я это лично видел сам. Но это было до крестовых походов. Ненависть между христианами и мусульманами разожгли христиане точно такие же, как сегодня в Европе командуют. И это сделали крестоносцы. Нету этого. А у России надо учиться жить в дружбе с мусульманами. Ведь так, как сегодня живут русские татары, дай бог всему миру поучиться этому. У России вообще надо учиться духовной порядочности. Зря вы мне задаете такие политические вопросы, ну потому что я... Хотя нет, не зря. Я не политик, и поэтому могу ответить правду.